Приветствую подписчики канала, фанаты марки, любители BMW. Итак, сегодня я вам расскажу о том, как сделать так, чтобы колодки BMW не скрипели, если вдруг они у вас скрипят. Для этого существует оригинальная смазка для тормозных колодок BMW. С таким вот каталожным номером, но тут плохо будет видно, я напишу номер в описании под видео, как обычно. Поставляется она вот в таких вот пакетиках. Ну, такого пакетика вам хватит на долго смазать несколько раз. Можно все колодки с помощью одного пакетика. Там много смазки не нужно. Итак, ну вот такой вот пакетик. Итак, какие же места смазывать в колодках? Смазываем именно те места в колодке, которые у нас соприкасаются непосредственно со скобой суппорта. То есть это проушины промазываем, где у нас крепится колодка к суппорту, и заднюю часть, которая у нас прислоняется к скобе суппорта. Ни в коем случае не промазываем ту часть, рабочую поверхность колодки, которая у нас контактирует с тормозным диском. А то найдутся такие уникальные индивидуумы, которые смажут эту поверхность. Еще раз повторяю, смазываем только те места колодки, которые у нас соприкасаются со скобой суппорта. То есть крепление колодки и заднюю часть, где соприкасается скоба суппорта. И это все решит вашу проблему со скрипом тормозных колодок. Если вы купили какие-нибудь некачественные колодки и они у вас скрипят. Оригинальная смазка BMW для тормозных колодок. На этом все. Ставим лайки, подписываемся на канал.